Всем привет, с вами Миша, и простите, что не было видосов, потому что я был на море, а там у меня не было возможности записать видосы, потому что фотоаппарат был здесь, и на телефон у меня как-то тоже желания не было, но я приехал, и я решил для вас записать видосик. Этот видосик будет не долгий, потому что выйдет, наверное, еще завтра один видосик, этот я выложу сегодня, ну, по крайней мере, постараюсь. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал, поставьте этому видео лайк, и потому что завтра выйдет еще один видосик, и будет все круто и классно. На море мы были в Седово, там дорога вообще убитая, как стиральная доска, говорят люди. Море там тоже хреновое, ну как, море не хреновое, дно хреновое, там то камни, я себе ноги все отбил, зато подзагорел, и там есть ракушка, дно ракушка, и есть обычно такой песочек, он такой самый дальний, убитый, дорога убитая, ну думаю, вы меня поняли. Ну, думаю, на этом все. С вами был Миша, всем пока!